Уважаемый господин Дачич, сердечно приветствую вас и вашу делегацию в Бишкеке. Очень рад, что вы, как первый заместитель председателя сербского правительства, глава внешнеполитического ведомства, решили также развивать сотрудничество с Центральной Азией и Кыргызстаном, в частности. Убежден, что между нашими странами имеется значительный потенциал для политического, экономического и культурно-гуманитарного сотрудничества. Кыргызстан открыт к взаимодействию с нашими сербскими партнерами. Уважаемый господин министр, в политической плоскости у Кыргызстана и Сербии нет никаких разногласий или спорных вопросов. Это весьма радует нас. Сегодня мы предпринимаем последовательные усилия и реформированию страны, решению социальных и экономических проблем, делимитации и демаркации границ с соседними государствами. В последние годы в стране наблюдается стабильный экономический рост. По предварительным данным, в 2022 года экономика Кыргызстана выросла на 7%. Наблюдается прирост иностранных инвестиций, а также увеличение объемов внешней торговли. В целом мы видим хорошие перспективы для дальнейшего развития и с оптимизмом смотрим в будущее. Уважаемый господин Дачич, пожалуйста, вам передаю слово. Уважаемый господин президент, заista mi je veoma drago. Уважаемый господин президент, я очень рад, что я сегодня с визитом в Кыргызстане, в Кыргызской республике. Я много раз обещал своим коллегам, министрам, что я приеду в Кыргызстан с визитом. И я очень рад, что сегодня этот визит реализуется. Я думаю, что это исторический визит, потому что я думаю, что это я первый министр иностранных дел Сербии, который приехал сюда с визитом за последние 25 лет. Если бы можно было определить наши отношения, мы традиционные друзья. У нас взаимные интересы, взаимные позиции по геополитической ситуации, по ряду политических вопросов. Однако у нас недостаточно развитое сотрудничество, и в этом смысле очень важно, чтобы наши визиты были импульсом и толчками для развития нашего сотрудничества. Я уже пригласил своего коллегу, министра иностранных дел, чтобы приехал к осени в Белград, чтобы мы продолжили работать над укреплением нашего сотрудничества в различных областях, а также хотел бы передать приветствие нашего президента Александра Вучича и от него передать приглашение приехать с визитом в Сербию. Я думаю, что это тоже дало бы сильный толчок развитию наших отношений. Как я уже сказал министру Кулубаеву, поскольку я много лет работаю в политике, вернее, несколько десятилетий, когда нужно было понимать ситуацию, с какими странами у нас хорошие отношения, а с какими нет. Кыргызстан всегда для меня был страной самого большого доверия. Вы всегда были очень хорошо относились к нам. И я думаю, что в интересах Сербии иметь больше присутствия в вашем регионе, развивать хорошие двусторонние отношения и воспользоваться вашими связями, хорошими связями с Китаем, что очень важно, поскольку Китай очень присутствует в нашем регионе и работает над разными проектами, как строительство железной дороги из Венгрии через Сербию до Греции. Я слышу, что у вас тоже есть проекты строительства железных дорог. В любом случае, в этом году мы отмечаем 25 лет со дня установления дипломатических отношений, и мы должны воспользоваться этим шансом, чтобы поднять эту тему на самый высокий уровень. Присутствует и в нашем регионе.
Большое спасибо за теплые слова, господин Дачич. Как вы знаете, объем товарооборота между Кыргызской республикой и Сербией относительно небольшой по сравнению с нашими другими европейскими партнерами. За 2022 год товарооборот между Кыргызстаном и Сербией составил всего лишь 13,8 миллионов долларов США, что на 24% больше, чем в 2021 году. Убежден, что у нас имеются все возможности для развития взаимовыгодных экономических связей в таких отраслях, как сельское хозяйство, гидроэнергетика, автомобильная промышленность и перерабатывающая промышленность. Есть также хорошие перспективы по реализации конкретных совместных проектов в сфере зеленой экономики и проектов по развитию инфраструктуры. Надеемся, что вы, как первый заместитель председателя правительства, также окажете в этом содействие. Для Кыргызстана приоритетом во внешней политике является выстраивание доверительных и дружественных взаимоотношений с государствами Центральной Азии. У нас есть четкое понимание, что только совместными усилиями, путем экономической интеграции мы можем наиболее эффективно добиться процветания наших стран и обеспечения региональной безопасности. Уважаемый господин Дачич, я рад, что между нами состоялся обстоятельный обмен мнениями. Убежден, что нам нужно продолжить совместную работу для дальнейшего сотрудничества между Кыргызстаном и Сербией. В завершение хотел бы пожелать вам дальнейших плодотворных встреч и благополучного возвращения на родину. Прошу передать мои теплые приветствия президенту Сербии, господину Александру Вучичу. Спасибо.